продолжаем говорить об отношениях мужчин и женщин. И в нашей студии к нам присоединился кандидат психологических наук, доцент Рамиль Гарифуллин. И, как всегда, мы о чем-то очень важном и интересном будем разговаривать. Рамиль, какая тема сегодня у нас? Не просто о мужчинах и женщинах, а о семейных аспектах, именно семейных отношений. Вот тема как раз такая, которая часто избегается. Вот когда я веду прием, для меня важнее не то, что говорят мои пациенты, а то, как они сидят, как они друг с другом взаимодействуют без слов. То есть такое невербальное психология, да, невербальная психология. И когда стоит мама и ее дочь, я говорю, разойдитесь. Они разойдись. Я говорю, дочери, говорю, а теперь медленно приближайтесь к маме. И вот тогда, когда вы почувствуете, что вы не можете уже ближе подходить к маме, остановитесь. Это самое такое упражнение. И вот иногда бывает такое, что одна сторона останавливается на полпути, а дальше уже не идет. Хотя они вроде бы недавно были вместе. Возникает мощное противоречие. Что-то есть. То есть она просто, может быть, поддерживает ее, но реально ощущение какое-то есть. А бывает наоборот. Они сидят так, что как будто бы конфликт. Но когда ты делаешь это упражнение, одна сторона идет очень близко, и другая тоже взаимно, потом, когда обратно тоже так же близко. И вот это упражнение, когда мы чувствуем буквально не слова пациента, а именно то, как они взаимодействуют через жесты, через какие-то, понятно, что обнимашки, это самое главное, обнимашки это самое главное психотерапия. Это королева всех, конечно. А вот почему так происходит? Почему люди, вы сказали, казалось бы, что конфликт, но на самом деле они приближаются. Почему так происходит? Вот получается так, что вот именно сейчас, только недавно я работал с этой историей, и там получается, что просто есть какой-то иногда некий садомазохизм со стороны одной стороны, и есть некие речи, которые связаны с вот этой деструктивностью, с каким-то желанием увидеть негативную реакцию у своего близкого человека. И именно это становится основанием страданий. То есть садомазохистические программы даже у близких людей, которые, казалось, вместе живут. То есть он ищет причину в другом человеке, чтобы заставить себя страдать. Он желает реакции того, чтобы другой пострадал. Например, мама развелась с папой, а давай мы вместе будем солидарно плохо говорить о папе, который нас ушел. Сволочь. А вот я одна страдаю, давай-ка тоже. И вот когда мама видит, что доченька тоже начинает страдать, как и я, мы солидарны, я тоже мучаюсь, и ты тоже помучайся. И поддержи меня в этом мучении. Здесь, с одной стороны, казалось бы, такая психологическая близость с родным человеком, а с другой стороны, отторжение тоже не менее важного человека. Вот в этом противоречии вся суть. Так вот дальше что? Постоянно происходит такое, когда, казалось бы, спрашиваешь простой вопрос, представляете, а когда вы последний раз обнимались? И вы знаете, не могут вспомнить. Это ужас. Это постоянно в моем кабинете. Постоянно. И вот тогда, когда я говорю, встаньте, подойдите, и у них что-то происходит, и слезы. В моем кабинете иногда происходит обнимание, которое приводит просто к слезам, к какому-то, я бы сказал, такому процессу, как будто они друг друга просто не видели. У меня в кабинете происходят истории встреч людей, которые вместе живут. Это вообще бесподобно. На самом деле очень часто такой, Рамиль, даже я сама замечала, когда ты общаешься с человеком, действительно много лет общаешься, или там дружба может быть, какая-то, или близкие отношения, проходит какой-то такой период, или может быть ссора, которая, скажем так, не закрытая, вроде помирились, но возникает какая-то стена эта невидимая, и ты, вы правильно сказали, вроде ты приближаешься до стены, а дальше обнять человека тебе что-то не дает. Конечно, мать, она вроде бы мать, она переживает за дочь, но дочь уже знает, что сейчас будет такой сценарий, и к чему он приведет. Она побелеет, она начнет реагировать, и в результате лучше не начинать вообще взаимодействовать. Поэтому идет изоляция грубая, и лучше я не буду с ней приближаться, я не буду никакой тактильности никакой не буду, потому что это может потом привести к чему-то. Так вот, еще раз говорю, умение узреть, что ты спадаешь в какой-то садомазохизм, в какую-то деструктивность, и вовремя
сделать обнимашку, пресечь этот процесс в обнимашке тогда, когда это зарождается, а не тогда, когда ты уже натворил, наговорил, он уже побелел, а потом ты хочешь его обнять. Ну, конечно, Нет, это тут уже... в этот момент уже тут Вот отношения вовремя, да. пойдет. Профилактические обнимашки в семье должны быть. Профилактические Мне обнимашки. кажется, в любых отношениях. Вот с Да. коллегами, с друзьями, с родственниками нужно всегда Для обниматься. профилактики. Обмен энергией, Как в конце минимум при концов. каждой встрече. Да, Это да. при каждой- Слушайте, Рамиль, действительно очень важно тактильно чувствовать своего партнера, в принципе, в семье, в отношениях. Поэтому всем зрителям, собственно, этого и желаем, друзья. Обнимашки. Обнимайтесь. Да, спасибо, Рамиль, большое за Рамиль. советы. Да, Ну, а мы продолжим. Ну что, Ну да, наш любимый, дорогой. я тебя обняться прихотел, подождите. Да, я тут хотела тут Ильнуру Ахмадуллову слово дать, ну, а мы еще потом Да, пообнимаемся. мы пока пообнимаемся, а вы, Рамиль. Ильнур, посмотрите.